кашель с мокротой каждый день после 60, узнайте. Как остановить это естественным путем? Вы просыпаетесь утром, и первое, что вы чувствуете, это этот неприятный ком в горле. Постоянное желание откашляться знакомо. Правда, этот ежедневный кашель с мокротой может быть настоящим испытанием. Он мешает спать, отвлекает днем, вызывает беспокойство и заставляет чувствовать себя не в своей тарелке. Кажется, будто это просто еще один признак того, что годы берут свое. Но что, если я скажу вам, что это не всегда должно быть так, что если есть простые, естественные способы помочь своему организму справиться с этим, это не просто временное решение, а путь к улучшению самочувствия в целом. Многим кажется, что избавиться от этого ежедневного спутника невозможно, что с этим придется просто смириться. Но на самом деле, понимая причины и применяя определенные подходы, можно значительно облегчить свое состояние, а порой и вовсе забыть об этой проблеме. В этом видео мы поговорим о том, почему с возрастом эта проблема может стать более выраженной и, самое главное, о простых шагах, которые вы можете предпринять уже сегодня, используя силу природы и меняя привычки, чтобы почувствовать себя намного легче и свободнее. Оставайтесь со мной до конца. Ведь то, что вы узнаете, может по-настоящему вас удивить и изменить ваше представление о том, как можно управлять своим здоровьем в зрелом возрасте. Перейдем сразу к делу. Одной из самых частых причин, по которой многие из нас после 60 лет начинают замечать у себя постоянное скопление мокроты и потребность в откашливании, является не совсем очевидная вещь – недостаток влаги в организме. С возрастом наше ощущение жажды притупляется. Мы можем просто забывать или не чувствовать острую потребность пить достаточно воды. А ведь вода – это основа жизни, и она играет ключевую роль во многих процессах, включая выработку и вязкость слизи, когда организм обезвожен. Даже в легкой степени. Слизь становится более густой и липкой. Именно поэтому ее становится трудно откашлять. Она скапливается и вызывает постоянное раздражение в горле и дыхательных путях. Представьте себе, что такое мокрота? Это своего рода смазка и защитный барьер для наших дыхательных путей. Она помогает улавливать пыль, микробы и другие частицы из воздуха, а затем выводить их. Но если эта смазка становится слишком густой, она перестает выполнять свою функцию должным образом, она просто застаивается. Именно поэтому первый и, возможно, самый важный шаг на пути к облегчению – это наладить свой питьевой режим. Я говорю не просто о том, чтобы время от времени делать глоток, а о сознательном потреблении достаточного количества чистой, теплой воды в течение дня. Сколько это достаточно? Для каждого человека это индивидуально, но хорошим ориентиром может стать 6-8 стаканов в день, и лучше пить не ледяную воду, а теплую или комнатной температуры. Теплая жидкость дополнительно помогает расслабить спазмы и облегчить отхождение мокроты. Попробуйте начать свой день со стакана теплой воды. Это запустит все процессы в организме и даст старт правильному увлажнению. Но не останавливайтесь на этом. Держите бутылку с водой под рукой в течение дня. Ставьте напоминания. Если нужно, пейте небольшими глотками. Но регулярно. Помимо чистой воды, очень полезны будут теплые травяные чаи. Например, чай из ромашки, мяты, липы или шиповника. Эти травы не только увлажняют, но и обладают противовоспалительными и успокаивающими свойствами, что тоже благотворно сказывается на состоянии слизистых оболочек. А вот от чрезмерного употребления черного чая и кофе, особенно с сахаром, лучше отказаться или хотя бы сократить их количество. Кофеин обладает мочегонным эффектом и может способствовать обезвоживанию. А сахар в напитках, как мы позже увидим, может усугублять воспалительные процессы. Сладкие газированные напитки – это вообще враг номер один для слизистых. Подумайте, как часто вы пьете простую воду, многие привыкли пить чай, сок, кофе.
но забывают о самой обычной воде. А ведь ничто не увлажняет организм так, как чистая вода. Представьте, что ваши слизистые оболочки – это как губка. Если губка сухая, она становится жесткой и плохо впитывает. Если ее увлажнить, она становится мягкой и эластичной. Точно так же и с вашими дыхательными путями. Достаточное увлажнение изнутри помогает слизи оставаться менее вязкой, легче выводиться и лучше выполнять свои защитные функции. Есть еще один важный аспект, связанный с питанием, который напрямую влияет на образование слизи. Это некоторые продукты, которые могут усиливать ее выработку или вызывать воспаление. Самый известный пример – это молочные продукты. У многих людей, особенно с возрастом, снижается способность переваривать лактозу, и употребление молока, сыра, йогуртов может приводить к увеличению выработки густой слизи. Это не значит, что нужно полностью отказаться от молочных продуктов. Но стоит понаблюдать за реакцией своего организма, если после употребления молока или творога вы замечаете, что мокроты становится больше или ее труднее откашлять. Возможно, стоит сократить их количество или заменить на альтернативные варианты. Например, растительное молоко овсяное, рисовое, миндальное. Сейчас на рынке есть множество хороших вариантов. Еще один момент, связанный с питанием, это сахар и рафинированные продукты. Сладкое и продукты из белой муки могут способствовать развитию воспалительных процессов в организме. Что, в свою очередь, может влиять на состояние слизистых оболочек и увеличивать выработку мокроты. Попробуйте сократить потребление сладостей, выпечки, белого хлеба и заменить их на цельнозерновые продукты, фрукты, овощи. Вы не только заметите облегчение с мокротой, но и почувствуете общий прилив сил и энергии. И знаете, что еще удивительно? Некоторые простые, доступные продукты из нашего ежедневного рациона могут стать настоящими помощниками в борьбе с постоянным скоплением мокроты. Например, имбирь. Этот корень известен своими противовоспалительными и отхаркивающими свойствами. Он помогает разжижать мокроту и облегчает ее выведение. Самый простой способ использовать имбирь – это заваривать имбирный чай. Нарежьте небольшой кусочек имбиря тонкими ломтиками, залейте горячей водой и дайте настояться 5-10 минут. Можно добавить дольку лимона и немного меда, но мед добавляйте, когда чай немного остынет. Чтобы сохранить его полезные свойства, пейте такой чай несколько раз в день. Это не только поможет с мокротой, но и укрепит иммунитет. Теперь, когда мы обсудили важность увлажнения изнутри и некоторые корректировки в питании, включая такие мощные продукты, как имбирь, давайте перейдем к еще нескольким натуральным средствам, которые могут стать вашими верными помощниками в борьбе с ежедневным кашлем с мокротой. Следующий герой нашей истории – это чеснок. Да-да, обычный чеснок его часто называют природным антибиотиком. И не зря. Чеснок обладает сильными антибактериальными, противовирусными и противовоспалительными свойствами. Хотя он и не влияет напрямую на вязкость мокроты. Он помогает бороться с теми причинами, которые могут вызывать ее избыточное образование различными инфекциями или хроническим воспалением в дыхательных путях. Употребление чеснока в пищу, особенно в сыром виде, если желудок позволяет, может значительно поддержать вашу дыхательную систему. Можно добавлять измельченный чеснок в салаты, супы, вторые блюда. Если запах смущает, существуют специальные чесночные капсулы, но все же натуральный продукт всегда предпочтительнее. Просто помните о мере и слушайте свой организм. Даже пара зубчиков чеснока в день могут принести ощутимую пользу. Следующее замечательное средство, известное с давних времен, это мед. Особенно ценятся темные сорта меда. Например, гречишный. Мед обладает смягчающим, обволакивающим и противовоспалительным действием на слизистые оболочки горла. Он помогает успокоить раздражение и облегчить отхождение мокроты. Самый простой способ – рассасывать ложку меда несколько раз в день или добавлять его в теплые напитки, помним про температуру,
Только выбирайте натуральный мед у проверенных продавцов, а не имитацию из супермаркета. Мед – это природное лекарство. Но, конечно, важно помнить о содержании сахара, особенно если у вас есть проблемы с уровнем глюкозы в крови. В этом случае используйте его с осторожностью и не злоупотребляйте. Но небольшое количество качественного меда может стать прекрасным дополнением к вашему арсеналу против мокроты. Теперь давайте поговорим о том, как внешнее воздействие может помочь. Я имею в виду вдыхание теплого влажного воздуха. Это один из самых эффективных способов разжижить густую мокроту и облегчить ее отхождение. Самый простой и доступный способ – это дышать паром над емкостью с горячей водой осторожно. Чтобы не обжечься или просто принимать горячий душ и подышать влажным воздухом в ванной комнате. Также очень полезно использовать увлажнитель воздуха, особенно в отопительный сезон, когда воздух в помещениях становится очень сухим. Сухой воздух делает слизь еще более густой и затрудняет ее выведение. Поддержание оптимальной влажности в доме около 50-60% может значительно облегчить дыхание и уменьшить количество мокроты. Поставьте увлажнитель в спальне, чтобы облегчить ночной кашель. Еще один важный, но часто упускаемый из виду аспект – это умеренные физические нагрузки и специальные дыхательные упражнения, когда мы двигаемся. Улучшается кровообращение во всем теле, включая легкие. Это помогает слизистым оболочкам лучше функционировать. Даже простая ежедневная прогулка на свежем воздухе может принести большую пользу. Свежий, влажный воздух сам по себе полезен для дыхательных путей, а специальные дыхательные упражнения могут помочь научиться эффективно очищать легкие от скопившейся мокроты. Есть очень простые техники. Например, глубокое диафрагмальное дыхание, дыхание животом, медленный вдох через нос, надувая живот, задержка на несколько секунд, а затем медленный выдох через рот, втягивая живот. Такое дыхание помогает использовать весь объем легких. Еще одна полезная техника – это хаффинг, контролируемое покашливание. Вместо резкого, надрывного кашля, который может раздражать горло, попробуйте сделать глубокий вдох, затем быстро и резко выдохнуть воздух через открытый рот, как будто вы хотите запотеть стекло. Повторите 2-3 раза. Это помогает сместить мокроту из мелких бронхов в более крупные. Откуда ее легче откашлять мягким кашлем? Выполняйте такие упражнения регулярно, особенно утром, когда мокроты скапливается больше всего. Конечно, важно понимать, что все эти естественные методы работают лучше всего в комплексе. Нельзя просто пить больше воды и ждать чуда. Если при этом вы продолжаете есть много сладкого и дышать сухим воздухом, это как собирать мозаику, каждый элемент важен. И еще один момент, который стоит упомянуть, хотя это и не продукт или привычка в чистом виде. Но это очень важно. Это проветривание помещений и поддержание чистоты воздуха в доме. Пыль, сигаретный дым, даже остаточный запах. Резкие запахи бытовой химии или освежителей воздуха – все это раздражает слизистые оболочки дыхательных путей и может провоцировать выработку защитной слизи. Регулярно проветривайте комнаты, делайте влажную уборку. По возможности избегайте использования аэрозолей и средств со сильным запахом. Чистый воздух в вашем доме – это залог здоровья ваших легких. Все эти шаги – увеличение потребления воды, корректировка питания с упором на натуральные продукты и отказ от провоцирующих, использование силы имбиря и меда, создание влажного микроклимата и выполнение дыхательных упражнений кажутся простыми, но именно в их простоте и регулярности кроется секрет успеха. Не ждите мгновенного результата. Помните, что организму нужно время, чтобы перестроиться, но будьте последовательны и терпеливы. Вот мы и поговорили о нескольких простых, но очень эффективных способах, которые могут помочь вам справиться с ежедневным кашлем и мокротой после 60 лет. Мы говорили о том, как важно достаточно пить чистой, теплой воды и почему это первый шаг к разжижению мокроты. Обсудили, как некоторые продукты, такие как молочное и сладкое, могут усугублять проблему
и чем их можно заменить. Вспомнили о силе имбиря и чеснока как природных помощниках. И, конечно, о смягчающих свойствах меда. Затронули тему важности влажного воздуха и дыхательных упражнений. Все это не какие-то сложные медицинские процедуры, а вещи, которые вы можете легко внедрить в свою повседневную жизнь. Помните, что наше тело — это удивительная система, способная к самовосстановлению. Если мы даем ему правильные инструменты, эти естественные методы — это как раз те самые инструменты. Они помогают организму самому лучше справляться с выведением слизи, уменьшать воспаление и укреплять дыхательные пути. Начните с малого. Не пытайтесь изменить все и сразу. Выберите 1 или 2 пункта, которые кажутся вам наиболее простыми для реализации, и попробуйте следовать им в течение недели. Например, начните с того, чтобы выпивать стакан теплой воды сразу после пробуждения и добавлять имбирь в чай. Посмотрите, как отреагирует ваш организм. Затем постепенно добавляйте другие шаги. Возможно, вы заметите, что уже через несколько дней или недель станет значительно легче. Утренний кашель станет менее интенсивным. Потребность в откашливании в течение дня уменьшится. Самое главное, не воспринимайте эту проблему как неизбежную часть старения. Активно действуйте, вы имеете больше контроля над своим самочувствием, чем можете себе представить. Эти простые изменения в образе жизни и питании могут не только облегчить проблему с мокротой, но и в целом улучшить ваше самочувствие, добавить энергии и жизненных сил. Ведь когда мы дышим свободно и легко, мы чувствуем себя совершенно по-другому. Мы можем лучше спать, активнее проводить время с близкими, заниматься любимыми делами, не отвлекаясь на постоянное кхе-кхе. Конечно, я должен добавить важное примечание. Если у вас внезапно появился сильный кашель с большим количеством мокроты, изменился цвет мокроты, появилась одышка, температура или боль в груди, обязательно обратитесь к врачу. Эти естественные методы являются вспомогательными и не заменяют квалифицированную медицинскую помощь, особенно если есть подозрение на серьезное заболевание, но для решения хронической проблемы, которая не связана с острой инфекцией. Эти натуральные подходы могут стать настоящим спасением. Я очень надеюсь, что эта информация была для вас полезной. Мне было бы очень интересно узнать, сталкивались ли вы с такой проблемой и какие способы помогали вам справиться. Пожалуйста, поделитесь своим опытом в комментариях под этим видео. Возможно, ваш совет поможет кому-то еще. Ваши истории очень ценны. Если это видео показалось вам полезным, поставьте лайк. Это поможет другим людям увидеть его. И, конечно, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые полезные видео о том, как поддерживать свое здоровье и жить полной жизнью в любом возрасте. Помните, что забота о себе – это самое главное. Маленькие, последовательные шаги могут привести к большим и значимым улучшениям. Живите свободно, дышите легко и наслаждайтесь каждым днем. Удачи вам и будьте здоровы!